Болели у меня куры. Перья хотя бы уже восстановились почти у всех. Индюк там ходит, красавец. А вот второй индюк болеет. Только чем они заболели? У них что-то с желудком не то. Отравились, что-то еще. Он ничего не ест, ничего не пьет. Ему даю только я. Беру со шприца ему в рот кидаю. Корм тоже засыпаю. Рот ему поднимаю, клюв открываю. Он так сидит и начинает спать. Во, вот так глаза закрывает. Вот так вот закрываю между ног. Так его кормлю. Поэтому вот тут валяется все. Он же не дается. Так что так. Ходит, хромает. Ну как хромает? Или ходит просто. Переопущенный. Вот такое у них говно. Ну кто знает, кто поймет сразу, чем они болеют. Куры тоже начали болеть, но я их успел спасти. Так что они уже почти все выздоровели. Пропойкам уже второй день даю. Чтобы не поносили, скажем так. Еще 2 дня и вы должны выздороветь все.